прошлой серии бедной Насти. Ты что, ранен? Не, пустяки. Но до поместья мне вас не донести. Да, я тут слыхала, что царь готов отвалить кругленькую сумму тому, кто скажет, где вы прячетесь. Мне нужно знать, о чем думает наследник, кто его окружает, к чьим советам он прислушивается. Мне так жаль, что я усомнилась во Владимире. Лиза! Цела! Нет сил ждать. Я хочу убедиться, что с Сычихой все в порядке. Успокойтесь, Лиза. Доктор Штерн опытный врач, он справится. Странно, что ты так беспокоишься о здоровье этой Сычихи. Между прочим, эта сумасшедшая старуха держала тебя взаперти. Она спасла мне жизнь. Мы все спасали тебя и спасли. Но пуля попала в Сычиху. И я не знала, что у Марфы есть пистолет. Вы ни в чем не виноваты. В подобных обстоятельствах любой бы растерялся. А вы вели себя весьма достойно. Если бы не Сычиха, Марфа бы убила меня. Я надеюсь, что Марфу не выпустят из тюрьмы. Остаток жизни она проведет там. Это я виноват. Мне очень жаль. Извини меня, девочка. Ну, как она там? Сычиха в беспамятстве. Она потеряла много крови. Но она будет жить, она выживет. Этого я обещать не могу. Доброе утро. Вы еще не ложились? Здравствуйте, Ваше Высочество. Это утро я бы добрым не назвал. Вы не нашли Лизу? Нет. Лизу нашли. Но очень пострадала другая женщина. Не знаю, выживет ли она. Что случилось? Ваше Высочество, я вам все расскажу. Но не сейчас. Хорошо? Как угодно. Владимир, мне надо с вами поговорить о другом деле. О Калиновской? Именно. Я вчера беседовал с ней, и знаете, что она мне сказала? Ваше Высочество,
Мне страшно подумать, что этой женщине могло еще прийти в голову. Она уверена, что вы вновь увлеклись ей, и у нее серьезные планы. Мне ее планы глубоко безразличны. Тем не менее, я должен предупредить вас, что Ольга намерена помешать вашим отношениям с Анной. Так. Куда вы? Вышвырну ее из дому. Это не очень удачная мысль. Мне не жаль, что огонь, закипевший в крови, мое сердце сжигал и томил. Но мне жаль, что когда-то я жил без любви. Но мне жаль, что я мало любил. Все-таки тебя люблю, душа моя. При имени твоем трепещет, печаль по-прежнему сжимает грудь мою. Я за тебя, Создателя, молю. Я за тебя, Создателя, молю. Вам придется терпеть присутствие Ольги. Если ее узнают, Если ее узнают, она попадет в тюрьму, где ей самое место. И вместе с ней все, кто ей помогал. Я согласен. Она должна отсюда уехать. Ольга Калиновская не сможет долго быть крестьянкой. Ее изобличат в любой момент. Но нам надо придумать, как ее отсюда вывести. За домом следят. Не исключено. Я видел 2 подозрительных типов. Они не деревенские. Может быть, это охрана, которую прислал ваш отец? Возможно. Но я этих людей раньше не видел. Ну и что будем делать? Да ты никак исправляться начинаешь, Полька. Трудишься с самого утра, как пчела. Поди устала, сердешная. Конечно. У меня ведь нет заступника, чтобы освободила от черной работы. А почему Дарью не попросишь помочь? К слову, что-то я ее давно не видел. Не знаешь случаем, где она? Да откуда мне знать? Я за ней не слежу. А я думал, вы с ней уже нашли общий язык. С немой-то общий язык? Скажете тоже. Ну и что с того, что она немая? Ты крепостная, она крепостная. Я думал, вы подружитесь. Дружбе язык не помеха. Да я бы скорее с этой лавкой подружилась, чем с ней. От лавки и хоть прок какой. А она все время молчит, да молчит, как сыч. Со скуки умереть можно. Да и не допросишь ты помочь. Еще ленивее, чем Манька. Молчит, говоришь. Значит, не поладили девки. Не поладили? Да я ее терпеть не могу. Ну да. Прости меня.
прости меня. Прошу тебя, не умирай. Проснись. Она сильная женщина. Она обязательно будет жить. Сумасшедшая ведьма, которая живет в лесу. Если бы не она, меня бы уже не было в живых. Ну что вы, ведь могло быть наоборот. Марфа стреляла не целясь, а попала в сычиху. Она пострадала, потому что заслонила меня собой. Пуля могла попасть в кого угодно. Мне от этого не легче. Я просто хочу сказать, вы проявили не меньшую смелость, чем сычиха. Какая я все-таки дура. Если бы я осталась в комнате Марфы, вы бы рано или поздно меня нашли. Но вы ведь не могли знать, что я приду туда? Я могла бы и подождать. Иначе было нельзя. Ведь если бы мы с Корфом ворвались в комнату к этой сумасшедшей, она бы застрелила вас. Марфа не стала бы стрелять в родную дочь. Да. Марфа не стала бы стрелять в Анастасию. Но ведь вы не Анастасия. Ой, Петя. Надымил. Нет, ну я не могу, просто я поверить не могу. Лиза так печется о сычихе, совершенно равнодушна к собственной матери. Не преувеличивай. Лиза просто считает себя виноватой в страданиях сычихи. Я, между прочим, тоже ее спасала, Лизу. Ты сделала все, что было в твоих силах. Даже больше. Ты призналась в поступке, который не совершала. Когда ты рассказала Марфе, как ты украла ее ребенка, даже я начал верить. Но ведь это неправда, Маша? Петя, да ты что? Да что ты? Да я готова была отречься от собственного ребенка, лишь бы сохранить ей жизнь. Ты так соединила факты и вымысел. Получилась такая интересная история. Факты, вымысел. Ну да, действительно, я ведь был в Петербурге, когда ты рожала Лизу. Да, был. Так что ты могла подменить ребенка, когда меня не было. Ну, ты сама так рассказывала Марфе. Что ты на меня так смотришь, Петя? Ты что, действительно думаешь, что я могла это сделать? До рождения Лизы твои отношения с сычихой были более теплыми. Ах, ну да, конечно. А с тех пор, как сычиха помогла мне подменить мертвого ребенка на живую Анастасию, наши отношения с ней испортились. Да ты в своем уме? Если ты так думаешь, Петя, ты рехнулся еще больше, чем твоя Марфа. Я этого не утверждал. Владимир? Что-нибудь с Лизой? Нет, все в порядке. Она уже дома. Тогда чем же вы так огорчены? У Марфы был пистолет. Сычиха ранена. Она может умереть?
те годы я так ненавидел ее. Я так желал ее смерти. И вот теперь, когда это может случиться, я так не хочу, чтобы она умерла. Вы мне так и не ответили. Вы по-прежнему верите в то, что вы Анастасия, дочь этой сумасшедшей крестьянки? Надеюсь, что нет. Марфа в этом так уверена, хотя... Что? Маменька так убедительно говорила, что она украла ребенка. Ваша матушка просто очень сильно испугалась. Готова была пойти на все, чтобы спасти вашу жизнь. Она очень любит вас, Лиза. Да, наверное. Но кто же тогда это Анастасия? Это может знать только Сычиха. Но сейчас она нам ничего не расскажет. Я прошу вас. Идемте. Вам нужно отдохнуть. Ваше Высочество, доброе утро. Натали, чем объяснить столь неожиданный визит? Михаил задержался в поместье Долгоруких из-за истории с Лизой, а я решила навестить вас. Очень любезно с вашей стороны. Как ваша рана? О, пустяк. Натали, я могу вас спросить об одной услуге? Конечно. Вы помните, как мы с вами играли в любовь? Натали, я всего лишь прошу вас сыграть роль моей спутницы. Ну зачем? Я хочу проверить, не следят ли за домом люди господина Бенкендорфа. А как мы узнаем об этом? Все разъяснится, если вы согласитесь прогуляться со мной в саду. Это очень опасно. Вы можете отказаться. Мне, конечно, очень страшно, но я же не могу отказать в помощи наследнику российского престола. Тогда вперед. На поиск приключений. Как ваша нога? Уже гораздо лучше. А как твоя рука? Хорошо. Больно? Нет, щекотно. Ну-ка, обопритесь на меня и попробуйте встать на ногу. Ай, больно. Ну, идти все ж таки надо. Угу. Пока родители ваши не стали искать обеих дочерей. Да я вообще не знала, беременна твоя Марфа. Не беременна твоя Марфа, пока она не пришла сюда и не заявила, что Лиза ее дочь. Маша, не сердись. Я никак не могу отделаться от мысли, куда подевалась моя дочь. Ну, та девочка, о которой говорила Марфа. Петь, ну почему ж ты веришь ей? Ты же не знаешь даже, была ли она беременна. Мы долгое время не общались с Марфой. Она могла скрыть рождение ребенка. Да как же ты не понимаешь, что она все это придумала? Ради того, чтобы вернуть тебя и разрушить нашу семью. Может быть, так оно и есть. А что, если она говорила правду?
И у меня есть дочь. И я не знаю, где она, что с ней. Так. Ты хочешь уйти? Уходи. Уходи, ищи. Маша, я ведь это делаю именно в заботе о детях. Когда я год не видел наших детей, это было ужасно. А что, если я не видел 20 лет собственную дочь? Я вижу только одно. Тебе опостылил наш дом. Иди, ищи свою несуществующую Анастасию. Маша, Маша, что ты говоришь? Ты год не был дома. Ты хоть раз поговорил с Андреем, с Соней, с Лизой? Нет, ты занят только поисками своей несуществующей, этой нерожденной Насти. Я видела от тебя только горе, Петя. Только горе. Уходи. Иди, ищи. Ищи хоть за 3 моря, ищи свою жар-птицу. Ты опять настаиваешь, чтобы я ушел? Ты хочешь этого? Нет. Я не хочу этого. Я хочу, чтобы ты остался. Но я хочу, чтобы ты остался с нами, а не болтался, как в поисках этой дурацкой Анастасии. Что ж, так тому и быть. Я останусь. Я никогда не понимала, за что вы так ненавидите Сычиху. Ну и расспрашивать об этом тоже не решалась. Сычиха — сестра моей матери. Как? Раньше она была совсем другой. Я был ребенком. Она так баловала меня. Однажды устроила мне поездку в Петербург. Полную таких детских радостей, шалости, таких приключений. Я обожал ее. И что было потом? Почему она поселилась в лесу? Потом она убила мою мать. Не может быть. Ну, почему же не может? Может. Моя мама тяжело болела. Да-да, я это помню. Она дала ей что-то, от чего мама уснула и не проснулась. Потом она говорила, что сделала это по просьбе самой матери, когда ее боли стали невыносимы. Владимир, я помню, как об этом говорили мои родители. Когда у вашей мамы были невыносимые боли, в тот самый момент она могла желать себе смерти, ведь так? Так. Может, и так. Может, и так. Но только кто дал ей право лишать мою мать жизни? И потом она любила не только меня. Она очень любила моего отца. Она сделала это из-за ревности? Но ведь они были родные сестры. А для нее это уже было неважно. Ее страсть не знала границ.
Мне кажется, что она уже тогда выказывала признаки болезни. Ей было все равно, кто прав, кто виноват. И важно было только одно – завоевать любовь моего отца. Ну и, конечно, мою. Вы хотите сказать, что она воспользовалась болезнью вашей мамы как предлогом для убийства? Да. Только она никогда в этом не признается. Даже самой себе. Может быть, вы все-таки ошибаетесь? Может быть. Может быть. А может быть, я сам подтолкнул ее к убийству. Слушай, Григорий. Гришка. Сколько раз тебе напоминать? Вычисти конюшню. Вы же сами сказали, сначала упряжь поправь. Ты делай, что тебе велят. Упряжь потом починишь. Как скажете. Воля ваша. Стой, стой. Погоди, Гришка. Ты вот что. Сгреби-ка весь навоз сюда. И хорошенечко его разровняй. А потом аккуратненько присыпь соломой. Угу. Модестыч, а вдруг кто-нибудь уступит? Ты меньше рассуждай, больше делай. Понял? Понял. Ну-ка, ну-ка, вот так. Удобно? Ну, вот. Спасибо, маменька. Да не волнуйтесь, я уже согрелась. Согрелась. Обо мне ты подумала, а? Тут Лиза. Такое с ней стряслось. И ты вон что учудила. Ну, довольно, маменька. Слава богу, все целы. Целы, целы. Соня, я не хочу, чтобы ты брала пример с Лизы. Да я бы и не смогла. Я такая трусиха ужасная. Хороша трусиха. Вон ночью в лес сбежала. Не побоялась. А если б случилось что? Хорошо, что Никитка нашел. Замерзнуть ведь могли. Никита меня отнес в избушку, огонь развел. Маменька, он такой сильный, такой смелый. Ну и что ж вы в избушке? Так и просидели всю ночь молча или как? Нет, я уснула, а Никита меня охранял. Ага. Ой, Соня, Соня. Ой, Соня, я-то знаю, что ты невинная, чудная девочка. Но другие-то не знают. Ты уж, пожалуйста, никому не говори, что провела ночью одна наедине с мужчиной. М? Спасибо, маменька. Ну все. Поправляйся. Натерпелась, бедная. Как ваша нога, Софья Петровна? Может быть, доктора Штерна позвать? Он ведь как раз у нас в поместье. Да не надо, Таня. Это я маменьке сказала, что ногу подвернула. А на самом деле я в медвежью яму провалилась. Если бы не Никита, я вообще не знаю, что бы со мной было. Он меня спас. Да, Никита никогда не бросит в беде. Он и ногу мне перевязал. С себя и задрал рубашку свою.
И на руках меня нес, хотя сам ранен был. Тебе очень повезло, что ты выходишь за него. Да, Никита будет очень хорошим отцом моему ребенку. И я ему за это благодарна. Да. Счастье ребенка – это очень важно. Но и Никита достоин счастья. Он такой добрый, сильный, смелый, хороший. Лучшего мужа не найдешь. Какое прекрасное утро. Я, пожалуй, согласилась бы с вами, если бы не опасности, которые подстерегают нас на каждом шагу. Согласитесь, вы же пошутили по поводу шпионов. Отнюдь. Натали, взгляните повнимательнее на тех двух крестьян. Только осторожно. Не привлекая внимания. Ну и что? Обычное дело. Охотник возвращался с охоты, встретил своего приятеля. Натали, вам не кажется странным, что лицо у этого охотника такое молодое, а борода совсем седая? Да, это действительно странно. Но вы знаете, ваше высочество, хочу вас разочаровать, но такое бывает. Бывает, согласен. Но меня смущает то, что вчера я этого человека уже видел. Ну и что? Он все время возвращается с охоты по этой дороге. Да-да, и с одной и той же лисой. А хвост у нее, у бедняги, уже совсем свалялся. Так вы что, полагаете, что это правда шпионы? Я уверен. Но меня интересует одно. Сколь далеко зашли их подозрения? Наталья, вы с госпожой Калиновской одного роста, это хорошо. Ну почему же? Допустим, они выслеживают не только меня, а подозревают, что Ольга жива. Как, по-вашему, что они должны сейчас сделать? Попытаются разглядеть вашу спутницу? Именно. Натали, посмотрите на меня. С любовью. И медленно пойдем вперед. Мне страшно, ваше высочество. Наталья, я приказываю, улыбайтесь, улыбайтесь. Ваше высочество, меня совершенно запугали. А вы меня обидели. Разве вам может быть со мной страшно? Ну хорошо и пускай, если они будут стрелять, я спрячусь за вас. Наталья, вы не посмеете. Вот вы видите. Полин, завяжи мне фартук. Как это можно носить? Терпеть не могу. А придется. Чары-то ваши не очень на Корфу подействовали. Что-то я не заметила, чтобы они с Анной рассорились. Ничего. Я своего добьюсь. Как? Силой, что ли, заставить? Он со мной уже переночевал, так я напомню. Так ведь ничего же не было. А я скажу, что было. И он женится на мне, как любой честный человек. А если он не поверит? А если он не поверит, я его еще раз соблазню. Только по-настоящему. Эх, не знаете вы, барыня, что он в Анне души не чает? Да ты мужчин совсем не знаешь. Он из-за меня стрелялся, я ему нравлюсь. Когда ночью приду, не сможет устоять. Тогда поторопитесь, а то не сегодня-завтра отправят вас в самую глушь, подальше от чужих глаз, и будете там одна век вековать, без балов, без кавалеров. Да что ты болтаешь такое? Никогда этого не будет. Что это? Это веник. Вам ведь крепостной притворяться надо. Карл Модестович уже начал к вам присматриваться. И он, кажется, заметил, что вы к работе не приучены. Вот еще. Что ж, тогда я сама подмету. А вы отправляйтесь за решетку. За решетку? Так, что здесь происходит? Я просто пыталась объяснить Дарье, что если она не будет помогать мне по дому, то вы ее в тюрьму засадите. В тюрьму? Могу и засадить.
Эк, пыль подняла. Кто ж так метет? Ну, Будя тебе, девка, Будя. Вот глупая баба. Да прекрати, я сказал. Ступай на конюшню. Я там свою трубку забыл. Принеси ее сюда, да поживее. Ступай, ступай. Я схожу. Нет, она сходит. Вот, проведать пришел, как ваша нога. А воду-то кто будет носить? Никита. Ну что ты, Таня? У него рука ранена. Проходи, Никита, садись. Да он же мне обещал воды натаскать, Софья Петровна. Так уж сделано все, Танюш. Да что ты на него наседаешь, Таня? Садись, отдохни. А то ведь туго потом придется после свадьбы с такой женой. Да, с такой не забалуешь. Ой, да ну вас. Я вижу, вы голуби спелись. Ну и сидите себе, болтайте. А я пойду. Ну, садись. В ногах правды нет. Вот, принес вам. А что ты со мной как с маленькой? Почему с маленькой? Яблоки для здоровья полезны. А вы хвораете. Раз ты не считаешь меня маленькой, можно я задам тебе один серьезный вопрос? Задавайте. Почему ты согласился жениться на Татьяне? Ведь это не твой ребенок. Видимо-невидимый, да, в тот раз охота удачней была. Не то, что тебе. С утра вышел, с утра и пошли, но по вечерам встали. Ваше Высочество, они даже не взглянули на меня. Но, возможно, у них так было задумано. По-моему, они даже не догадываются, что Ольга Калиновская жива. Ну, если так, у нас есть еще несколько дней, На что? чтобы, наконец, вывести ее отсюда. О, курва мать! Kiedy wejrzysz między wrony, musisz krakać jak i one. Ай-яй-яй-яй, как грубо. Так выражаться благородной девице. Даже на вашем родном польском языке это звучит неприлично, госпожа Калиновская. Почему вы решили, что я не отец Таниного ребенка? Да потому что отец ребенка Андрей. Никита, я все знаю. Ты добрый, благородный человек, но все же я не понимаю, как можно жениться без любви. Татьяне нужна помощь. Да, но ребенок, он вырастет, увидит, что родители не любят друг друга. Дети всегда это чувствуют. Они... Татьяна хорошая девушка. А любовь, она может прийти. Так бывает. А если не придет? Скажи, а ты любил когда-нибудь? По-настоящему? Да. А кто она? Я ее знаю? Прости, я не должна была спрашивать. Не винитесь, барышня. Просто она на мою любовь не ответила, и мне тяжело говорить об этом. Я хочу об этом забыть и начать жить заново. Не говорите так, Владимир. Вы не могли подтолкнуть Сычиху к убийству.
Вы были совсем маленьким мальчиком, когда ваша мама умерла. Сычиха проводила со мной все свое время. Иногда мне казалось, что она моя настоящая мать. И однажды я сказал ей, что очень бы хотел, чтобы она была моей матерью. Но это естественно, Владимир. Ваша мама была больна и не могла дать вам должного внимания, а Сычиха подарила вам любовь, которой вам так не хватало. Вскоре после этих слов моей мамы не стало. Но вы не можете винить себя. Слышите? Вы ни в чем не виноваты. Если мои слова заронили в ней эти мысли. Я не помню. Вскоре после похорон Сычиха, казалось, совсем потеряла рассудок. Отец сам привез ее в заброшенный дом. Но у него просто не было другого выхода. Тогда-то и поползли по округе слухи, что в лесу поселилась ведьма. Правда, знали только Долгорукие, они дружили с моими родителями. Они знали, что тетя просто сошла с ума. Но меня до сих пор мучает только одно. Что? Если бы я не любил ее так сильно, если бы я тогда не сказал ей, что хотел бы, чтобы она была моей матерью, может быть, моя мать до сих пор была бы жива.